как будто бы мне нужно допрашивать человека. Да? Так, собі, якщо людина с вами занимается газлайтингом, Я розумію, що він хотів би, щоб я була Да У нього може все буде добре. Не факт, що все добре. О, буде у вас. Очень важлива операція на красот. Якщо хтось э, починає висінювати шопінг, наприклад, я розумію, що це не моя О, людина. Це моя потреба, Це нормально. <свят> що вам здається, то вам не здається. Потім за проблем. Друзі, привіт! Це наш новий муза подкаст. Мене звуть Ольга Шемітюк. Зі мною моя колега Яна Ворожцова. І сьогодні ми з вами. вами говорим про червоние пропорции у стосунках. Добро пожаловать. Начнем. Ну что я хочу сказать. Я для себя отметила перед этим эфиром, да, я немножко так подумала, села. Не то чтобы подготовилась, но я подумала именно о себе в первую очередь, да, то есть я тоже женщина, и мне было интересно даже посмотреть на это с точки зрения не как психолог, да, как специалистом, вот что происходит у нас допустим, консультациях. А мне было интересно еще этот вопрос все-таки со своей какой-то субъективной точки зрения раскрыть. И я для себя отметила определенные вещи, которые были для меня важны. Ну и в том числе возьму, наверное, какие-то общие, да, все-таки. А вот цикаво, Яна, в тебе есть какой-то червоный прапорец твой особистый, номер один? Но я скажу так: что если я замечаю, что есть какое-то расхождение вот во лжи и правде, да, то есть есть, ну, то есть в, в какой-то информации, в каких-то фактах есть какие-то расхождения, мне уже это вот напрягает меня немножко. То есть, как будто бы мне нужно допрашивать человека, да, ну, допустим, он сказал одну историю, потом история, допустим, какой-то момент раскрывается с другой стороны, я вижу, что там несоответствие. соответствие. И получается, что когда я это замечаю, то мне становится неловко от того, что мне же нужно задавать теперь уточняющие вопросы. Да? То есть я человека как бы вывожу на чистую воду, это всегда неприятно. И что я для себя еще отметила, для меня очень важна аутентичность да, людей. И когда я принимаю других такими, какие они есть, мне это очень нравится, да, мне нравится какая-то креативность, мне нравится то, какой человек, неважно, там, большие уши у него или маленькие, да, то есть как он одевается, как он себя проявляет, я уважаю как бы любое пространство и любых людей, вот, вот, вот примерно так. И когда меня тоже так же принимают. То есть это как возможно, ну, так, а лаверды, да, то есть я принимаю, меня принимают, я это ценю, это моя ценность, вот аутентичность. И когда человек, допустим, начинает акцентировать внимание на каких-то вещах, я понимаю, что он хотел бы, чтобы я была другой. Да? То есть он говорит о каких-то... Ну вот сейчас там, модно менять себя как-то. да. То есть вот, вот, вот это мне тоже противоречит каким-то лично моим. Да? То есть, для, возможно, видишь, все уже индивидуально. И если мы говорим о том, что... Ну, якби как бы, красний флаг для мене, що для мене является красним флагом, возможно, для тебе він не будет являться красним флагом, да? тому що цінності у нас у всіх разные. Я, в принципі, згодна з тобою. По перше, мені близькі твої червоні пропорції, які ти назвала. Угу. А по-друге, я теж коли готувала свій лист пропорцій, я деякі моменти розуміла, що для когось це зовсім не проблема. Більше того, люди не тільки так живуть людям дійсно імпонує цей стиль. Тому так напевно наші сьогодні деякі прапорці будуть носити такий. Індивідуальний характер, да? не для всіх. Але ну, є деякі пропорції, які ну, прям пропорції. Наприклад, якщо газлайтинг, да? якщо людині постійно кажуть, це тобі здалося, так не було. То це ж, напевно, прапорець, який можна віднести до загальних, що, скоріш за все, вам в цих стосунках буде ну, так собі, якщо людина з вами займається газлайтингом. А взагалі. Я також коли список цей складала, згадала таку фразу, да, що якщо вам здається, то вам не здається. Mm -hmm. Наш мозок він вже доведено, також ціними, що він може помічати раніше, ніж ми усвідомили ра раціонально якусь невідповідність між діями і словами, наприклад. Тобто, mm -hmm. вже доведено, що наш мозок, навіть на підсвідомому рівні, вже виловлює ці такі маячки, і от якщо вам здається, що вам сдается, то скоришь за все, вам не сдается. Да, да, согласна. Ты знаешь, я сейчас вспомнила одну историю, когда парень, когда познакомился, да, изначально предлагает первое свидание сходить в бассейн. И тут я так напряглась, и мне было интересно, ну, то есть на тот момент, когда это происходило я чувствовала себя абсолютно уверенно, не было у меня там каких-то комплексов, потому что я была, это было очень, я молода была, красиво, зажигательно, вот, и свободно, мне абсолютно это там, ну, как-то не напрягало. Но вопрос в том, что для меня это сработало как красный флаг. Да? Я это восприняла очень так насторожно. То есть я поняла, что человек меня оценивает, будет оценивать в первую очередь не как личность, не как качества мои какие-то, а он хочет посмотреть на мою фигуру, и это сработало явным красным флагом. На что моя знакомая, услышав мое недоразумение, да, и то, что я отказала этому парню, сказала: так это же нормально, он же хочет видеть, что он берет ну, как бы, и для нее это норма. Она говорит, я тоже хотела бы видеть, как выглядит будущий мой потенциальный мужчина, потому что внешность для этих людей была ценность. И вот, наверное, даже с тех пор, даже еще будучи незнакомой с психологией, я поняла, что мы совершенно все разные, в том смысле, что вот, да, красный флаг, он может быть для кого-то, хотя звучит немного токсично, да, вот с точки зрения даже как-то психолога, я сейчас это вот еще раз повторяю, понимаю, что для меня это токсично немного, что вот человек, он прежде всего выбирает тебя по внешности, вот. А как же дальше строить отношения, которые будут основываться в первую очередь на внешности, да? А если вдруг если вдруг дальше что-то произойдет с этой внешностью, да, там я не говорю о каких-то таких вещах сложных, но элементарные, там рождение детей, ну, когда мы не планируем детей, тогда тоже может что-то случиться, ну и так далее. То есть очень сложно опираться на красоту, да, и красота с возрастом тоже уходит, ну, как бы вот так. До речи, я зараз гадала, что я бачила в Инстаграме, Дуже популярну жінку, я не знаю, вона, вона дуже популярна, в неї багато підписників. У них тоді з нареченим відбулася така ситуація: вони, здається, з Австралії, і вони вдвох вирішили бігти марафон. Але я вже не пам'ятаю, щось у хлопця не вийшло і вона побігла одна. Вони були такі бігуни, молоді спортивні люди, і вона потрапила в засідку через пожежі. І тоді загинуло дуже багато людей. Вона вижила, але в неї дуже великий відсоток. Зовнішність в опіках, але що мені особисто імпонує ця родина вже стільки років разом. Вони там, напевно, 20 років разом. У них стається троє дітей. Звичайно, що її зовнішність дуже змінилася, але вони продовжують Вона зайнялася якоюсь соціальною діяльністю. Вона продовжує бігати. Він також продовжує бігати. Тобто для них... Напевно, много чего изменилось, але их отношения остались их стосунками. Вообще классно. Конечно, вызывает восхищение такие пары, и потому что есть и другие примеры противоположные, да, okay. когда люди расстаются из-за того, что внешность меняется, и это, конечно, вызывает прям такое чувство восхищения. Мне вот еще какой флаг сейчас пришел, когда обесценка происходит каких-то твоих интересов, каких-то твоих взглядов, например. Очень часто случается, когда Психология обесценивается, да. И есть молодые девушки, которые начинают только вот свой путь в психологии, да, и вот они ищут себе как-то партнера, там вот идут на свидание, встречаются, вот она, он у нее спрашивает, чем ты занимаешься. Она говорит: Я психолог. И вот он такой, а, да, там какая-то там. Фигня, или ну, вот какая-то такая реакция очень поверхностная, да, не понимая, что стоит вообще за этим словом, какой у человека опыт, какой труд он проделал, чтобы быть психологом: как, какие у него заработки, результаты, какие у него, какого уровня у него клиенты, человек, не зная вообще ничего, Він просто обобщил слово психолог в одну какую-то в один какой то стереотип, і от он транслює таку обратную связь. Какое У то, мене до речі, mm -hmm. схоже, я mm -hmm. собі відмітила ігнорування почуттів і потреб. Mm -hmm. а, також для мене це дуже важливо. Про психологію я навіть не, не говорю. Якщо хтось починає безцінювати шопінг, наприклад, я розумію, що це не моя oh. людина. То тобто набагато менш серйозно, але якщо хтось, наприклад, якби мій обранець почав говорити, та, що це ти там чим ти займаєшся, ніби ти була цілий день зайнята і втомилася. Для мене це ігнорування моїх потреб, нерозуміння uh -huh. мене, несприйняття мене, обезцінка також uh -huh. мого хобі, і тому да, для мене це також важливо. І так само я намагаюся ставитися. З повагою до занять мого чоловіка, наприклад, якщо для нього це важливо, я ніколи не скажу, що це якась фігня. Так, як ми вже сказали, я ніколи собі цього не дозволю. І, в принципі, до інших людей, не тільки у стосунках, я намагаюся бути толерантною через те, що я, наприклад, часто стикаюся з нерозумінням моїх інтересів. Ти знаєш, прямо про шопінг взагалі цікавий примір, тому що мене впечатлив. потому что мне нравится пить кофе не дома, а где-то. Да? Ну вот мне так нравится, я не знаю почему. Ну кофе дома я тоже пью, это ок. Но вот когда я иду мимо какой-то роскошной кофейни, я не могу ее пройти мимо. Мне хочется просто там посидеть. Посидеть на этой красивой веранде. Там вот. Это моя потребность, это нормально. Ну, то есть для меня это прям вот какая-то ну, ритуал свой, да, я бы так сказала. И слава богу, что у меня как бы тоже да, в отношениях у нас как-то заведено, что мы слышим друг друга. Нет у меня там такого, что муж там скажет, да нет, нафиг, какая тебе вообще кофейня. да, есть такие мелочи, которые важны действительно очень важный красный флаг его нельзя пропустить когда разговоры о важном игнорируются например когда вот мы строим отношения да нам важно что обсудить финансовые вопросы например да как мы вообще время проводим досуг какой-то свой да для всех норма разная и эти вопросы важно обсудить вот поэтому очень большим красным флагом, если человек совершенно не идет навстречу и не хочет ничего обсуждать, то есть он как-то отрицает, он обесценивает опять же важность этих разговоров, и либо он на все как-то соглашается вообще без вопросов, просто он на все с тобой согласен, как хочешь там, потому что как будто это не важно, не интересно, но потом это обязательно всплывет в какую-то проблему, да? Я стикалася з такою ситуацією, коли я в людини питаю конкретніше щось, а людина мені відповідає загальною фразою Все буде добре. Все буде добре». Угу. І, але я сказала, що добре для тебе, добре для мене це можуть бути різні речі, і ми обсудили більш глибоко, тому що дійсно у кожної людини своє бачення. І Ось така фраза Все буде добре. Я розумію, що це намагання чоловіка просто уникнути деталей. І угу. все а далі все буде добре. У нього може все буде добре, не факт, що все добре вот. будет у вас. Я би відмітила ще такий важливий червоний прапорець, коли людина не бере відповідальність за свої слова і дії. От є такі люди, які постійно звинувачують президента, погоду, не дай Бог, свою жінку, яка поруч, але це прям такий тип мислення, і я його дуже часто зустрічаю і в консультаціях, і серед знайомих. І коли я це чую, це для мене супер червоний прапорець. Я розумію, що ця людина навряд чи зверне на це увагу колись і почне брати відповідальність за себе. Скоріше за все, це все життя буде звинувачення когось. І якщо ви там бачите людину, яка спочатку звинувачує колишню або звинувачує батьків, то, скоріше за все, ви будете з ним у стосунках і через пару місяців у чомусь будете вже винні. ви. Це от прям... прям дуже-дуже-дуже часто ситуация, и это для меня прям великий червоный прапорец. Вообще это, да, звучит токсично, ну вот что я хочу добавить, что когда есть Подобные вещи. Ну, не каждый человек способен, наверное, все-таки ну, мы же все травмированы, и понятно, что все идет из детства, да, что нас очень часто обвиняли, и эта привычка защищаться, да, обвинить другого это очень страшно принять свое участие, взять ответственность за то, что произошло. Если у кого-то встречаются такие ситуации, когда часто человек обвиняет и не хочет брать ответственность за то, что произошло, вообще даже пополам. Да, то есть есть все-таки ответственность 50 на 50 как бы да ты была не права я был не прав вот давай как-то это решим все-таки стараться в этих ситуациях брать за основу выход из этой ситуации да? поиск решения тогда, Вот вот вина, вона більше буде немножко розсасуватися на два человека. Ще такий момент, який можна сказати: якщо вже у вас людина в якої проблеми з тим, щоб брати відповідальність на себе, угу. робіть цей досвід приємним для неї. Не повторюйте це ж угу. нас все з дитинства. Правильно, як ти Яна, сказала, в дитинстві скажи тільки правду, і потім тобі за цю правду прилетить. Або скажи: візьми відповідальність на себе, і ти отримуєш все і трохи більше за цю відповідальність. Не повторюйте це в стосунку. Ну, якщо людина з вами поділилася якимсь своїм факапом, просто зробіть цей досвід приємним для неї. Не коментуйте. Вона же як людина розбила чашку і вже три людини збіглася і кажуть: "Ого, ну ти рукажоб, да?" Ну і, мабуть, я закінчу, давай, знаєш, такими такими дуже важливими редфлагами, ще такими, як агресія, да? Тобто все-таки, коли человек очень так нервно как-то реагирует на какие-то вещи обычные, вот, конечно, стоит задуматься. Или когда бывает человек, вот что для меня важно очень, и я считаю, что каждый должен это обращать внимание, как будто решает за тебя уже. Да? Ты вот ты его еще недолго знаешь, а он уже тебе говорит, я сейчас все устрою, у тебя будет все вот это, вот у тебя вот это там, да, допустим, я тебе сделаю, ты пойдешь вот туда, ты будешь заниматься, я смотрю, ты такая красивая, ты, наверное, я, я вот я сейчас позвоню два звонка до да тебя сразу туда. То есть я еще не сказала, интересно ли это мне, да? а меня уже определили туда или туда. Как бы вот это тоже немного вот попахивает каким-то будущим контролем, будущим взятием за тебя ответственность, какие-то вещи будут диктоваться. Ну, конечно же, нужно помнить, что все эти ред-флаги приходят к конкретным людям. Да? Скорее всего, у нас это повторяется, да? и, скорее всего, нам нужно работать именно с собой. Да? Любые отношения, можно вот, наверное, я подытожу, начинаются с нас. Поэтому все люди, которые к нам приходят, им ним добро пожаловать, мы будем работать над собой. Спасибо им большое. Да, согласна, абсолютно. И хотела додати, додать, что сейчас очень много, не сейчас, завжди так было, что токсичные Стосунки, токсична поведінка романтизується часто у фільмах, у літературі, і саме тому іноді здається, що це дуже класно, коли людина, наприклад, тебе дуже ревнує, або mm -hmm. іноді здається, що це дуже класно, як ти говориш, коли людина прийшла, там за тебе все вирішила, тебе з роботи звільнила, твою машину продала, купила тобі нову. Це через те, що все це романтизується, але дійсно треба будувати гарні стосунки з собою. Для того, щоб не давати нікому будувати ваше життя за вас. Ми сьогодні говорили про червоні прапорці у стосунках. Якщо щось було близько до вашого досвіду, будь ласка, діліться в коментарях. Можливо, у вас є свої червоні прапорці, будемо раді це прочитати. З вами були Оля і Яна. Дякую. надяку. Да, всім спасіба, всім пока.